Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире информационная программа «Время». В студии Амина Зухурова с самыми важными новостями на сегодня. В Душанбе тысячи людей всех возрастов вышли на старт национального бега, одного из главных спортивных праздников страны. Это событие стало символом единства, здорового образа жизни и мира в Таджикистане. Как прошел массовый забег и почему он так важен для общества, смотрите в нашем сюжете. Ежегодно в третье воскресенье мая в Республике Таджикистан с целью пропаганды здорового образа жизни, развития и популяризации спорта среди населения страны проводится День национального бега. Воскресным утром накануне в столице нашей страны, городе Душанбе, состоялся национальный забег и веломарафон. Перед началом соревнований по инициативе организаторов и участников прошли специальные теоретические занятия, а затем состоялась церемония открытия. На церемонии открытия этого мероприятия выступили представители правительства Республики Таджикистан, исполнительного органа государственной власти города Душанбе, а также Комитета по делам молодежи и спорта при правительстве Республики Таджикистан, которые отметили о значении бега для общества и достойных инициативах выдающихся деятелей нации по популяризации столь значимого события. Национальный бег – это крупнейшее и самое масштабное общественное мероприятие, проводимое в стране. Данное спортивное мероприятие действительно привлекает и старый, и млад, ведь под одной инициативой здоровье, общество, единство и солидарность народа участвуют все, от мала до велика. Следует отметить, что это национальное движение прежде всего является выражением сплоченности и счастья нации, а национальный бег служит отражением единства таджикского народа. Дистанция на этот раз в столице составила более 10 километров. Старт был дан от поста Чорбох до государственного учреждения Наврузгох. Проведение национального бега и празднование различных праздников в стране – это знак мира и спокойствия нашей дорогой Родины, а также проявление уважения к истории наших предков. Национальный бег также является средством сплочения наций и способом пропаганды здорового образа жизни среди граждан. Традиция национального бега была заложена в 2007 году по указу президента Республики Таджикистан. И с тех пор ежегодно тысячи людей выходят на старт, чтобы продемонстрировать свою приверженность к здоровому образу жизни. Еще в 1993 году по инициативе олимпийского движения в стране прошел первый олимпийский забег, ставший предвестником сегодняшних массовых забегов. Правительство Республики Таджикистан уделяет особое внимание развитию спорта и физическому воспитанию граждан. Благодаря поддержке лидера нации, президента уважаемого Эмомали Рахмона, в стране создаются условия для популяризации спорта, развития его различных видов. Участники отмечают особую атмосферу праздника. Здесь нет проигравших, мы все здесь победители, ведь главное – это участие и единство. Многие приходят семьями, чтобы вместе пробежать за здоровье, мир и будущее страны. День национального бега в Душанбе вновь доказал – спорт объединяет, вдохновляет и делает нацию сильнее.
На спортивных площадках Федерации футбола Таджикистана состоялась торжественная церемония открытия открытого спортивного турнира по мини-футболу среди сотрудников министерств и ведомств, комитетов, организаций и учреждений за Кубок председателя города Душанбе. Данный турнир организован в честь Всемирного дня футбола и Дня национального единства. Подробности об этом смотрите далее. В честь Всемирного дня футбола и Дня национального единства состоялась торжественная церемония открытия открытого спортивного турнира по мини-футболу среди сотрудников министерств и ведомств, комитетов, организаций и учреждений, банков, предприятий и обществ за Кубок председателя города Душанбе. Данное соревнование ежегодно проводится с целью популяризации здорового образа жизни, укрепления дружбы и взаимопонимания, а также расширения массовости спорта среди представителей различных профессий. В церемонии открытия приняли участие представители государственных органов, ответственные лица сферы физической культуры и спорта, ветераны отрасли, любители футбола и многочисленные гости, которые выступили с речами о роли спорта в укреплении здоровья общества и повышении духа патриотизма. В ходе выступления было подчеркнуто, что благодаря постоянной поддержке и вниманию высшего руководства страны, а также созидательным инициативам исполнительного органа государственной власти города Душанбе, сегодня в столице созданы все благоприятные условия для развития футбола и других видов спорта. Именно такие турниры способны еще больше укрепить дружбу, сплоченность общества и дух здоровой конкуренции. Стоит отметить, что в этом году турнир проводится уже в 10-й раз, и в нем приняли участие 76 команд министерств и ведомств. Футбол – это средство объединения общества, символ дружбы, уважения и взаимопонимания. Именно такие соревнования способны укреплять среди молодежи и представителей различных профессий дух единства, здоровой конкуренции и чувство патриотизма. После завершения официальной части команды вышли на поле. Ожидается, что в ходе турнира состоятся интересные и запоминающиеся матчи, а лучшие команды будут бороться за завоевание Кубка председателя города Душанбе. Согласно плану мероприятий, руководство Международного университета туризма и предпринимательства Таджикистана в честь Дня молодежи Таджикистана в ВУЗе состоялось культурно-просветительское мероприятие под названием «Молодежь. Созидательная сила и движущая сила настоящего и будущего государства». Наши коллеги подготовили сюжет об этом. Праздник объединил руководство вуза, преподавателей и студентов. В числе почетных гостей представители профильного комитета при правительстве республики, столичного управления и районных отделов по делам молодежи и спорта. Торжественную часть открыло руководство университета. Выступающие подчеркнули, День молодежи в Таджикистане всегда празднуют с особым размахом. И это неудивительно, ведь именно молодые люди составляют большую часть населения страны. Государство поддерживает их с первых дней независимости. Сегодня молодежь – это главная созидательная сила, опора и гарант стабильности общества. О важной роли нового поколения в строительстве правового государства говорил и представитель комитета по делам молодежи. Он отметил, что всестороннее развитие молодежной политики всегда было и остается стратегическим курсом правительства. Самым приятным моментом встречи стала церемония награждения. В торжественной обстановке лучшим студентам и магистрантам вуза вручили почетные грамоты ведомства за активное участие в научной, спортивной и общественной жизни страны. Финальным аккордом праздника стал большой концерт. Популярные артисты республики подарили гостям яркую шоу-программу с зажигательными танцами и душевными песнями. Агентство по гидрометеорологии Таджикистана предупреждает о силовых явлениях и повышении уровня загрязнения атмосферного воздуха взвешенными частицами. По данным источника, 18 и 19 мая в связи с выпадением осадков на реках Зеравшан, Обихингоп, Вахш, Яхсу, Кызылсу и на реках, стекающих с южных склонов Гисарского хребта, ожидается повышение уровня воды. С 18 по 20 мая в связи с ожидаемыми осадками, за исключением востока Горно-Бадахшанской автономной области, в большинстве районов республики ожидаются силовые явления. 18 мая в южных городах и районах Хатлонской области в связи с метеорологическими факторами
синоптиками ожидается повышение уровня загрязнения атмосферного воздуха взвешенными частицами. Частицами 10 микрон и 2,5 микрон. Гражданам рекомендуется при таких неблагоприятных погодных условиях принять меры предосторожности. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Оставайтесь с нашим каналом. Всего доброго.